вся в слюнях. Ну, хватит мучить уже. Он так хорошо чихает. Сдерживай себя. Да хватит, ты уж не можешь чихать. Да хватит. Сейчас, ну, Отпусти ты кошку. Один раз и все. Сейчас будет смачный чих. Да хватит ее мучить. Да все, она уже не... Селюша, иди быстрей. Беги отсюда, Сель. Ты заснул?